Всем здравствуйте, с вами Дэд, и сегодня мы будем играть на в CS 1.6 на зомби сервере. IP будет в описании. Группа будем играть мы с випкой. Випка стоит 100 рублей, а админ плюс вип 200 рублей и супер админ 300 рублей. Все, поехали. Главный админ здесь гуфи, давайте срок до уны маленькие. Север неплохой, здесь не паки, а как бы сказать, доллары, деньги. О, все, у меня сейчас будем заражать. еще одного заразили. Короче, сервер неплохой, админ хороший. Под никами чужими не играть, бан навсегда. Я подписан пахом. Думаю, скайп оставлю в описании, кто хочет со мной поиграть. Теперь вид меню посмотрим. Ну, сначала класса зомби. Классик баланс. Ну, вы думаете, знаете. Быстрый. Это дев девчонка. Она может быть и невидимым. Потом идет доктор, что, что лечит. убили его. Потом идет большой, это ловушка плюс 2 х урон. Потом у нас идет хищник. Он очень быстро бегает, раз, разгон был. Шаман и 7 Тесла стреляют. Но я не, не советую брать Тесла, лучше девчонка, она может быть невидимой и быстро, и быстро бегает. Фе. Вид меню. А, на зомби нет, сейчас не будет меню. Мы... О, убили, да, убили. Мы убили последний раунд, я думаю, уже ничего не будем ее покупать. Так, сейчас оборудование зомби. Граната джамп, граната шок. Купить 1500... Жизни и граната дроп. Я ее не покупал и зачем она мне надо. Потом у нас идет бешеный зомби. И притяжение. Притяжение это когда вы не можете достать кого-то. И она питает. Граната гром. Я не знаю, что это. Я ее не, не покупал. И босс. Не мизина. Вид меню, посмотрим. Взять 1500 хп, потом граната джамп, граната шок, невидимость 30 секунд. Также есть притяжение, бешеные зомби и денежная карта. У меня сейчас она недоступна через 3,5 часа. Денежная карта, там можно самую большую сумму взять на 50 тысяч долларов, а самая маленькая на 10 тысяч долларов. в вид меню людей можно взять 100 брони, 200 жизней, АК-47 лонг, магнум М400 магнум снайпер, но не понимаю, это черная снайперка и серая М95 магнум снайпер. Гранату трех видов и что еще? Это долбали уже. おはようございま О, моя любимая карта. Здесь, кстати, бывает лаги. Ну где-то теперь все все нормально. Ну ви видите, посмотрите, остановите там там на паузу. Внизу был у меня нулевой нуры, уровень нулевого опыта, всего ноль. короче что? Теперь смотрим э -э магазины людей десерт, дуал берет и файв вы думаете, знаете, дигл, два берета и файв севен. Теперь первый, первый, вот такой И у нас идет дуал инфинити, вот такие пистолеты, неплохие. Автомат может стрелять. Ну, мощные, мощные. Сейчас я залезу. Теперь у нас идет дробовик Винчестер XM1014 Double Barrel это СКС. Теперь Винчестер идет М1888. Это год происхождения 1880. Год баррелл Seven of плохой. Шра Шрапнер Гун Юса 212. Ну, такой, не очень. И Райл Кэмон. за 40К с 50 уровня, мощный, неплохой. Так, теперь ав автоматы МП5, Петухи, Галил. Вы думаете, знаете, что это? Команда вот такой. Это тоже сказки, простой. Перейдет. Не понял, а почему нельзя мне. Ну, давай, давайте ножи там АКС. АКС Ax, там э, простой. Потом у нас идет командир и хаммер. Топ, не топор, а молот, И Ку, здесь ну, да. есть потом по памяти бластер, он 65 -го уровня, лазерка из 70-го, АК-47 ломки 75 базука из 70-го, Базука из 70-го и бензопила из 75-го. Вика есть двойной прыжок. Ну и что, и, и, и ничего. Сейчас... Я последний, блин, я сейчас убью. Сейчас уже можно будет покупать, а то я рассказал про оружие и купил. Больше уже нельзя. сейчас я я вам буду дальше рассказать про автоматы. Теперь автоматы идут, потом. МК, АУП и Крис Карабин. Он тут один. Потом Дабл 7 а 1 Пока 7 ломки 75 уровня. КК Арик 160 15 уровня, лазерка 70 и бластер ниндзя и 65. -го. Но я сейчас не буду покупать заражение нет, я могу потом потом еще заражающим. Не, не хочу. Винтовки. SG550 auto снайпер это походу, с походу Си А G3 S 1 это террористов. Они с 5 уровня боя одинаково стоят. АВП Магнум Снайпер из 6 уровня. СВД плохое, но не советую покупать. ВСК 94 16 уровня. М400 Магнум Снайпер из 18 уровня. И Арбалет из 60 уровня. Теперь вид меню за людей. Так. Взять 100 брони. 200 жизней, граната трех видов, адреналин, автомата к 47 Лонг, М400 Магнум Снайпер и М95 Магнум Снайпер. И, день, и денежная карта там на 50 тысяч, на 10, на, на, 20, на, на 30. Идут у нас пулеметы. м это не то. М249 пара, пара машиногюн. Ну как-то так. ХК НК 23Е 17 уровня. КС-501 из 19 уровня. МЧ3 мачина Машина Гюн из 20 уровня. м 64 Мача Гюн из 21 уровня. Миниган из 25 -го, и СВМГ из 30-го. Заражений нет, и не может дать, дать банк. Я не знаю, да дадут ему или не дадут. Так смотрим дальше. И теперь оборудование э, людей: граната заморозка, потом у нас идет огненная граната, э, разрывная, бронежилет. адреналин ускорение и 150 XP, огнемет и здесь купить выжившего бензопила и базука базука 70 уровня а бензопила 75 уровня и купить выжившего из миллиона также здесь есть комперзоны там, где не может добраться. Ну, я не знаю, зачем их делали, хоть туда и может зомби забраться, но их не, не должно быть. Компьютер зомби. Они мешают. Вот смотрите, сейчас. Вот я стою. Раз, три, два, один, ноль. И меня же бьет, бьет. И меня снижается здоровье. Он наконец-то сражение пошел. Можно и бластер купить. Сейчас покажу, какой он автомат. Да. Дальше. Вот такой бластерок. Он мне очень нравится. Нет, не умный. Давайте спустимся. Так. Сейчас давайте уже туда встанем, там можно оцелеваться от зомби. Дальше пролезем, чтобы нас не заразили. И начинаем отстреливаться, отстреливаться. Он здесь и 65 уровня. Вот его убьем. Все, он берет теперь давайте его убьем. Патроны здесь недорогие не на этот бастер. Главное одни здесь буси, если я не говорила, но, а может и говорила. На багатю, ну, на многих серверах за админа нельзя делать себя выжившим, немизидой. Здесь можно и выжившим делать и, и, и немизидой. И убивать других игроков. Это, думаю, на каждом сервере можно сервере, сервере Вот где он? Снимаю её через Bandicam, простите за, ве за верхнюю ссылку. Если она будет. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Буду снимать видео по ID-2, видео по ID-2, CS-GOV, Что еще? Думаю, в не буду снимать. Потом, может, в World of Tanks буду снимать. И что еще? Ну и все. Всем пока, до скорых, для, до скорых.